Здравствуйте, ребята! Сегодня понедельник, и мы опять с вами начинаем заниматься. Давайте вспомним нашу чистоговорку. Мы будем разговаривать и будем проговаривать все правильно и внятно, чтобы было всем понятно. Молодцы! Вы сейчас очень хорошо следили за произношением звуков. Будем следить за ними целый день, чтобы все звуки, которые мы научились с вами говорить, вы произносили верно. Ну а теперь дыхательная гимнастика. Набрали воздух носом и долго выдохнули ртом. Молодцы! Гимнастика для глаз. Смотрим на игрушечку только глазками. Лицо остается неподвижным. Начали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Молодцы. Ручку на локоточек правую. Пальчики встречаются и получаются колечки. Начали поочередно. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Молодцы. Ребята, мы сегодня с вами опять будем учиться различать два звука. Первый звук нам с вами уже хорошо известен. Мы уже занимаемся с этим звуком несколько занятий. Этот звук находится в начале этих слов. Послушайте, каких. Кум, кот, кошка, котел, кастрюля. С какого звука начинаются все эти слова? Верно, все эти слова начинаются со звука «к». Какой звук «к»? Что мы про него можем сказать? Так. Правильно. Звук «к» – твердый согласный глухой звук. На схеме обозначается квадратиком синего цвета. В слове будем искать в начале, в середине и в конце слова. Давайте поищем, где спрятался звук «к». Кошка. Правильно, в начале и в середине слова. Комок. В начале и в конце слова. Молодцы. Котелок. В начале и в конце слова. Правильно. Крышечка. В начале и в середине слова. Молодцы. Хорошо, я вам специально подбирала сложные слова, в которых спрятались два звука «к». Молодцы. Второй звук находится в начале этих слов. Послушайте, каких. Хулиган, халат, холодильник, хомяк. С какого звука начинаются все эти слова? Верно, все эти слова начинаются со звука «х». Что мы можем рассказать про звук «х»? Какой звук «х»? Звук «х» – твердый согласный звук, глухой. На схеме обозначается синим квадратиком. Можем искать в начале, в середине и в конце слова. Начинаем искать. Пахлава. В середине. Верно. Мох. В конце. Хулиган. В начале. Молодцы. Петух. В конце. Молодцы. Хала. Это такой хлеб очень вкусный. В начале слова. Молодцы. Мех. В конце слова. Хорошо. Ребята, чем похожи эти два звука? Звук «к» и звук «х». Так, они оба согласные,
Они оба. Твердые, они оба. Глухие, молодцы. Но чем-то же они различаются. Конечно же, они различаются в произношении, конечно. У звука «к» есть пара. Звонкий звук, подсказывайте. «Г», конечно, «к», «г». А у звука «х» нет пары, да? Поэтому он стоит у нас у синего человечка в том ряду, где стоят буквы, у которых нет пары. Молодцы! Приготовьте, пожалуйста, ладошки. Я произношу слоги. Как только вы услышите, что в слоге есть звук «х», сразу хлопайте в ладоши. Приготовились. «Ко», «к», «х», молодцы. «Ха», хорошо. «Ку», «к», «ко», «хо», молодцы. А теперь я буду называть слова. Как только вы услышите, что слово начинается со звука «к», сразу хлопайте в ладоши. Приготовились. Холм, хулиган, корм. Молодцы. Кормушка. Хорошо. Халат, хала, холодильник, крыса. Молодцы. Молодцы, ребята, вы были очень внимательны. Ну, а сейчас задание. Я называю слово. В этом слове первый звук «х» нужно будет заменить на звук «к». Начали. Хатка. Правильно, катка. Хлад. Клад. Молодцы. Хрен. Крен. Хорошо. Хлоп. Клоп. Молодцы. Хол. Кол. Молодцы. Хорь. Корь. Молодцы, ребята. Хорал. Корал. Хрупка. Крупка. Хрюк. Крюк. Молодцы. Хряк. Кряк. Ход. Кот. Хочу. Качу. Молодцы, как вы хорошо справляетесь с заданием. А теперь я произношу слово, а вам нужно последний звук «х» заменить на звук «к». Приготовились. Бах. Правильно, мак. Чех. Чек. Молодцы. Мох. Мок. Хорошо. Сох. Сок. Бух. Бук. Хорошо. Бах. Бак. Молодцы. Казах. Казак. Молодцы, ребятки. Порох. Порог. Хорошо. Грех. Грек. Трюх. Трюк. Ай, какие вы молодцы у меня. Как у вас уже отлично получается. Ну, а теперь мы будем звук «х» заменять на звук «к» в середине слова. Я этот слог постараюсь выделять голосом. Руба. Ха. Так, получилось? Рубака. Хорошо. Муха. Правильно. Мука. Махал. Макал. Молодцы. Нахал. Накал. Хорошо. Лиха. Лика. Молодцы, ребята.